Мы позвонили, оператор нам спокойно говорит, ребята, это все нормально, это началась война, чем больше людей они отправят, чем больше людей погибнет, тем быстрее у них появится какой-то новый значок. Мы хотим простого будущего для своей страны, которое мы и наш народ выберем сами, без какой-либо помощи. Здравствуйте, дорогие зрители и слушатели. Мы продолжаем вас знакомить с бойцами отряда имени Максима Кривоноса. Сегодня наши съемки проходят в полевых условиях, поскольку следующий наш герой – очень занятый и востребованный специалист на фронте. Здравствуйте. Здравствуйте, Владимир. Спасибо, что нашли время встретиться с нами и рассказать свою историю. Как могу к вам обращаться? Да, наверное, лучше всего будет обращаться по имени Роман. Роман, помнится, перед тем, как Россия начала СВО, в Украине была жаркая дискуссия, будет война или не будет. Все друг с другом спорили, доказывали свою точку зрения в соцсетях, на работах. Какие у вас были тогда мысли? Какая ваша была позиция? Ну, за недели две, наверное, начались по новостям в интернете всплывать ролики, что на нас хотят напасть, что что-то может случиться. Но мы не верили в это. Мы жили себе как ну, как всегда спокойно, не спеша. Но за неделю, когда уже начали возвращать наших ребят с отпусков, держать их дальше в части, мы, ну даже не выпускать какой-то оцепной увал, мы уже начали задумываться, что может это не просто разговоры. Вы помните первый день войны? Мы тогда не знали, что происходит. Мы стояли на посту в карауле и мы услышали взрывы увидели дым, услышали, как туда летят пожарные, скорая. Мы не могли понять, что происходит. Первое, что нам пришло на мысль, это подзвонить в караул оператору. Ну, они должны хоть что-то знать, что там произошло. Мы позвонили, оператор нам спокойно говорит, ребята, это все нормально, это началась война. Очень часто в интернете начали всплывать истории, как, например, обучае, что русские военнослужащие убивали, массово убивали гражданское население, насиловали женщин. Мы старались в это не верить, потому что мы понимали, что они такие же люди, простые люди, как мы. А расскажите, как вы попали на фронт? Ну, попал я на фронт после подписания мобилизованного контракта ну, нас обманным путем уже через год переслуживания в армии нам предложили подписать такой контракт, где мы станем обычными мобилизированными, чтобы мы могли получать нормальную зарплату, стабильную. И после окончания всех военных действий мы могли спокойно уйти себе домой. Срочную службу вы проходили перед началом СВО, а также год вы еще переслужили уже во время войны. Вас готовили как-то к боевым действиям? Как проходила ваша подготовка? Наша подготовка проходила очень весело. Нас, наверное, больше делали домохозяек, чем военных. У нас очень маленький вклад и шел на, то, на нашу дисциплину, на нашу воинскую подготовку. Даже за это все время, что я служил и переслуживал, у нас было два раза выезд на полигон, на стрельбы за все время мы выстрелили там 18 патронов, а так все время мы старались убирать, копать и еще что-то делать. Наверное, нашим оружием большинство был веник и совок. В вашем подразделении боевом на контракте как у вас было много людей? Нет, в мое боевое подразделение, куда меня перевели, туда уже третий раз. На то время за полгода, третий раз и шел набор и контрактников уже не хватало и туда начали запихивать простых мобилизованных. Большинство из них были насильно взяты в армию, забраны с работы, даже были такие, которые добирались на работу в маршрутках, их ловили и отправляли сюда в часть, а потом уже на фронт. С этими людьми было очень сложно работать человек, который насильно был запхан в армию, ты его, ну, как, сложно его к чему-то готовить, что-то ему говорить. У него постоянно шли сварки с высшим руководством, невыполнение приказов. И еще большие проблемы были, были с наркотиками, с алкоголем. Руководство на это вообще не реагировало. Они думали только, как повысить свое звание. Чем больше людей они отправлят, чем больше людей погибнет, тем быстрее у них появится какой-то новый значок. Западных военных вам приходилось видеть в Украине? Да, приходилось ну, в большинстве как инструкторов. Они больше пиарились на нас. Они приходили к нам на занятия, ну, там, мы занимались какими-то работами, они приходили, там, снимали видосики себе на телефоны и начинали рассказывать, что они тут ведут подготовку украинских военнослужащих и все такое. Но ну, ну, никакой подготовки вообще не было. Находясь на фронте, у вас было время следить за новостями? Была ли разница в том, что в новостях пишут, и в том, что вы видите своими глазами? Да, разница очень чувствовалась, в особенности, когда ты ездишь на первую линию, ты участвуешь во всем этом. И Приезжаешь, там у тебя есть свободное время, ты смотришь новости в интернете, смотришь прошедшие новости за то время, что тебя не было. И тебе показывают, как контрнаступ уже начался. Все идут в атаку, мы побеждаем, все убегают. А после того ты едешь туда и видишь, что мы не, нигде не нападаем, а наоборот держим оборону. Ну, и мысли... Расход, ну, расходились во многом и много с кем. Те, кто сидит в тылу, они думали, что мы реально там идем куда-то вперед, прорываемся, отбиваем назад территории, но все было не так. И у меня был знакомый офицер, который был у нас проводником, и мы часто с ним, когда там выходные, или он приходил к нам на позиции, приносил там рад... радейки, батарейки, такое общались на эту тему. И один раз он пришел нас забирать. Мы шли после четырехдневного обстрела. С нашей стороны, как всегда, не можно было дождаться какой-либо помощи. Выходили с под обстрелов. И он предложил нам, что, что знает, как можно пройти к противнику и сдаться. Мы посидели, пообщались, подумали и приняли, что приняли решение, что так будет лучше, и так мы сможем сбрить свои жизни. Наша главная цель – это сперва отставка нынешнего правительства Зеленского и освобождение нашей Родины от националистических формирований. Мы хотим знать, почему наш президент ставит интересы НАТО и ЕС выше интересов своих граждан, своей страны. А мы хотим построить обычную, демократичную, свободную страну, где каждый мужчина будет выходить на улицу без страха от того, что его сейчас насильно поймают и отправят на фронт. Мы хотим простого будущего для своей страны, для нашей Украины, которую мы и наш народ выберем сами, без какой-либо помощи. Совсем недавно было 8 марта, Прекрасной половине нашей аудитории будет очень приятно, если вы их поздравите. От своего лица и от лица бойцов, наверное, всего отряда и мне Максима Кривоноса хотим поздравить всех наших красавиц, женщин, за то, что они у нас просто есть, за то, что они наша самая лучшая поддержка. И спасибо им за то, что они нас ждут домой. Расскажите больше напоследок, какой... Вы видите Украину в будущем? Как вы видите себя в будущем после окончания войны? Свою страну я вижу свободной и независимой, в которой людям не придется бежать куда-то за границу, искать себе рабочие места, чтобы все было свое, чтобы мы старались отстроить все свои заводы, вспомнить всю свою культуру, которая была у нас до этого, чтобы забыть про этот Майдан, про все то, что... Нам пришлось пройти. Спасибо вам Спасибо. за искренний разговор. Просто ваши желания сбываются. Конечно. Спасибо.